Добрый день. Сегодня специалисты компании «Партия тепла» завершили монтаж очередного камина. Здесь использована широкая топка метровая с вертикальным поднятием дверцы. Это стальная топка отечественного производителя, очень качественная. Дверца также для того, чтобы можно было почистить, открывается и вперед. Вот таким образом это происходит, для того, чтобы можно было добраться и почистить стекло. Ну, и также для замены при необходимости этого стекла. Вот таким образом. В данном случае камин сделан больше декоративных целей, то есть там не основная функция отопительная, потому что здесь будет куча альтернативных источников тепла, но все равно сделаны два воздуховода. Один воздуховод пойдет на второй этаж, второй воздуховод пойдет на третий этаж. То есть вот достаточно высокий дом, 3 этажа, везде дымоход зашивается в колок. Показывать не буду, потому что уже множество раз я это рассказывал. Собственно, впоследствии вот это все будет делаться плиткой. Поэтому все вот эти расстояния до гипсокартона оставлены под конкретную уже отделку. Хорошо, когда знаешь уже, чем это будет отделываться. На место этих технологических отверстий будут установлены декоративные решетки. Отверстия эти нужны для того, чтобы в первую очередь проходило охлаждение топлива. Через это отверстие забирается холодный воздух, он идет и на горение, и на воздуховоды, и на обдув топки. Соответственно, через это отверстие излишки горячего воздуха выходят в помещение. Соответственно, труба отсечена вот на этой высоте фальш-потолком, так называемым, который позволяет вообще освободить существующий потолок от воздействия горячего воздуха. Собственно, весь монтаж занял порядка 4 дней, потому что труба высокая, погодные условия, сейчас зима, сугробы по колено, то есть крышу пришлось чистить. Ну, в целом все справились. В общем, будем делать дальше, будем рассказывать дальше. Обращайтесь в компанию «Партия тепла».